Здравствуйте! Я хочу представить вам эту уникальную сумочку Анте Ковач. Модель выполнена вручную из натуральной плотной кожи, украшена нанесенным вручную рисунком и вставкой из замши. Сумочка затягивается на шнурки. Внутри один отдел с дополнительными карманами. В нее вы с легкостью берете все самое нужное, например, вашу косметичку, кошелек, зонтик и другие вещи. В комплекте есть длинный ремень на карабинах. Сзади дополнительный карман на кнопке. Приятных покупок!